Здравствуйте! Вы на канале Нина Ножнова. Меня зовут Нина. Сегодня я хочу рассказать о последней работе Марта. Свитер или пуловер «Костер». Вот он примерно такой. Из кавказской пряжи двойка. Трех цветов, трех видов. 3 пасмы, в общем, ушло. Красное, бежевое и белое. Но они что-то одинаково показывают. Ну, так примерно. Училась вязать реглан сверху с ростком. Вот так ворот получается. На спице номер 3,5 набирала 110 петель на ворот и вязала резинкой. Сколько же я связала? 5,5 сантиметров. Это 16 рядов у меня получилось. Потом 2 ряда лицевыми петлями и 1 ряд изнаночный. Как бы отделяется ворот от пуловера. Потом вязала реглан. Распределила петли так. На регланных линиях по 4 петли. Косичка идет 2 на 2 через 4 ряда. Все петли 110 петель. Минус 16 получилось 94 петли. Затем 94 петли я разделила на 8 частей. По одной части идет на рукава. 11 петель получилось. 11 петель и остаток у меня 6. На рукава по 11 петель. Это получается 22 петли. На спинку 3 части. Это 33 петли плюс 3 петли остатка. Это 36 петель. Наперед тоже также 36 петель. Но росток у меня составляет 3 петли, значит это 6 рядов. И поэтому 3 петли я отнимаю от спинки. 36 минус 3 получается 33 петли. И эти 3 петли я прибавляю к переду. Получается впереди 39 петель. Так. И росток получается так. Увеличенными рядами вяжу. И по рукаву получается, захватываю по 4 петли 2 раза и 1 раз 3. И потом по горловине тоже вывязывала не сразу после рукавов, а прибавляла 3 раза по 1 петле, 1 раз по 2, 2 раза по 3 и 4 петли. И потом 9 петель средние. Сюда обратными рядами вязала круговыми и потом соединила в круг. И при этом я вывязывала спереди узор. Узор состоит из 2 изнаночных, 6 петель косы, 2 изнаночные, 3 лицевые, 19 петель риса и опять 3 лицевые, 2 изнаночные, 6 петель косы, 2 изнаночные и дальше лицевыми петлями. Коса на реглане переплетается через 4 ряда, я уже сказала, а впереди через 8 рядов переплетается. Очень удобно считать. Здесь 1 раз переплела, потом с этой косой переплетается, и уже не спутаешься. Вязала реглан до 25 сантиметров спереди получилось, а на спинке 27 сантиметров. И потом отделила рукава, набрала 10 петель подреза и еще по 2 петли от 10 с обеих сторон
для закрытия отверстий, которые получаются при соединении. И я их не стала убавлять, эти 4 дополнительных. У меня получилось, прибавилось 14 петель с каждой стороны. И затем вязала от подреза 38 сантиметров. Ну так, 38. А потом резинку. И всего у меня получилось 45 сантиметров. Резинку переходила на спицы 3,5. Вязала 17 рядов, 7 сантиметров. Так, потом стала вязать рукава. Рукава у меня получились 69 петель, плюс 10 подреза и по 2 с обеих, ну тоже также 14 петель. И я тоже не убавила, получилось 83 петли. И затем убавляла рукава, вот так вязала в круговую. И тут в серединке убавляла через 6 рядов 21 раз. И у меня получилось ширина, значит, рукава здесь получилось 21 сантиметр, а у резинки уже осталось 10 сантиметров, это 38 рядов, петель. И потом резинку вязала 13 рядов, 5 сантиметров тоже. Итого от подреза рукав вот с этой стороны получился 50 сантиметров и плюс 5 резинка, 55 сантиметров. Так, итого длина полувера 68 сантиметров, ширина у груди 55 сантиметров у подрезов, ширина у бедер 56 сантиметров. Вот так получается свитерок, полувер. И теперь я вам прочитаю, для кого это я вязала. Это для моей внучки. Сначала я начала вязать, попробовать реглан поучиться. У меня была одна пасма красного, и я думала, повяжу-ка я реглан. Ну, реглан у меня вроде бы получился, но у меня еще получилось так, что я что-то не так делала. У меня не одинаковое число получилось с этой стороны рукав и с этой. Пришлось добавить одну петельку. Видимо, где-то не так прошла или прибавила. Еще надо учиться. И вот. У меня такие стихи. Ну, я немножко писала стихи. Я, конечно, не поэт, а так для себя. И вот это я вязала для внучки Полины. Ей сейчас скоро день рождения в апреле. И вот я решила. Сначала начала тренироваться, а потом думаю, ну что, надо теперь дальше продолжать. Вроде бы ничего получается. Вот. А теперь я стих прочитаю про моих внучат. Тут сказано, что у меня 7 внучат, но у меня уже 9, потому что это я писала стих в 9 году, в октябре месяце, а сейчас у меня уже 9 внучат, внуков и внучат. Ну вот это было в 9 году. У меня внучаток 7, 7 и полагается. Первого зовут Максим, Макой прозывается. Олечка второй идет, умница, красавица, на лету урок поймет, всем она понравится. Ну а третий у меня, внук опять, Руслан, любит рисовать дома, все собирать в карман.
А четвертой, словно пава, родилась Полина, и любимый у ней папа, мама, Мака, бабушка Галина. Вадик, пятый мой внучок, крепышок мой славный, сам как будто пятачок, но в семье он главный. А под цифрой 6 у нас в зимнюю погоду Анастасия родилась, прибавилась народу. А самый младший у меня Павлик Паша, прибавляется семья Феденева наша. Ну, еще у меня родилась Олеся, ей вот 5 лет исполнилось недавно. Я ей тоже вязала крючком шляпки, юбки, платьишко. И еще Дарина, ей 4 года. Для Дарины я вяжу костюмчик Adidas. Сейчас покажу, он еще у меня в работе. Вот такой. Вот такие штанишки. Он тут таким васильковым цветом красивым показывает, но нитки сирень. Ну, еще не глажено, не отпарено, ничего. Связано на машине. Вот тут полоска. Я ее сделала тамбурным швом, крючком отделала по полосе, которую пропускала, это была в нерабочем положении игла. 2 иглы вот. Вот такие штанишки получились. Скоро вот тоже закончу. И еще кофточку вяжу. Ой, какой цвет красивый. Тут вот сиреневый. Как вот так цвет вообще. Так, вот такая кофточка. Тут жаккард вывязан. Тоже вязано на машине. А спинка вот эта жаккардом я вязала спицами. Тут вот тоже полоска связана. По ней тоже пройду беленький тамбур. Сейчас ворот набрала. И вот еще резиночки свяжу на руках. И будет костюмчик готов. Рукава связаны уже. Тоже осталось резиночки связать. Вот сняла на спицы. Сверху вязала прямой проймой. И будет Дарине костюмчик на весну. Все для внуков, все для детей. Спасибо за внимание. Легких вам петелек. Заходите в гости. Ставьте лайки, кому понравилось. Всего хорошего.